Всем привет! Ну вот, мы начали чеснок уже убирать. Уже как бы готовый. По стрелке во, тоже вот стрелка, которую оставили. Стрелка уже вот прямая. Уже убирать надо. У нас чуть-чуть дожди были. Вот так нельзя было начать никак. Сейчас дожди кончились. Ну, через пару дней опять обещают дожди. Вот так что, ну, уже начали сегодня копать, завтра уже придут рабочие и будем дальше копать. Вот чеснок, я думаю, хороший. О, какие головки. Земля отходит тоже, о, хорошо. Конечно, браковка тоже так есть. О, какой крупный. О, земля его отходит очень хорошо. Вот, а я сзади хожу и где колесо едет, чуть-чуть убираю чеснок, потому что назад ехать и наедется на чеснок. Вот, а он иногда попадает. Во, какой тоже. Во, вообще такой крупный, красивый. Во, много этот год, много крупного чеснока. Вот как он совпадает, а я ногой так его немного назад. Во, видно, вот чеснок, а я его ногой туда. Чтоб назад когда ехать, не заехать на него. Вот даже крупный упал на дорожку. Ну, вот так вот мы начали вот и убирать чеснок. Муж проезжает его с трактором, а я сзади хожу. Трава есть чуть-чуть, но мало. Это очень хорошо. То забивалось бы сзади в трактору. А так хорошо, травы нету. Ничего не забивается. Хорошо идет. Вот, чуть-чуть трава вот какая была. Она уже вот. Ее убрать надо. И дальше ехать. Во, во. Один, вот сразу, вот. Все крупные три штуки. Мы как раз вечером проедем, а завтра уже утром придут рабочие, все вместе с рабочими, чтобы быстро убрать. Ну, вот так вот. Открыли сезон. Около дома уже. Где-то 4 дня назад. А теперь на большом поле. Тут убираем поле вот большое. Уже эти листья уже желтеют, желтоватые. Так что пора убирать. Ну, еще, конечно, они не лопаются. Вот. Шкурка уже готовая. Пока лопаться не начали. Еще если... Каких пару недель уже, я думаю, может и начнет лопаться. Во, какой крупный тоже. Даже я такой не знаю, как кушать. Очень большой. В руку как возьмешь, во, целая рука. Крупный. Во, красавец. Вот так что. Так что мы работаем дальше. Проезжаем. Сегодня пол поля проедем, завтра уберем, потом будем смотреть, как с погодой. Ну, всем пока, а мы работать. Солнце светит, погода хорошая. Во, всем пока!